Avem taxista ce... А мы сейчас пойдем гулять по Питеру. Я нашла единственное почти свободное место. Мы сейчас в Зингере. Я буду показывать всякие прикольные вещи. Может, мы их купим. NANI?! Мы зашли в кофейню, где был Ивлев. Вот такая у нас тут красота. Там у них еще на столе. И у меня салатик. Тут такая акция. Фотографируются на фоне фотографий и вешают их потом. Вот такая фотка у нас получилась. От сладких булок. И тут прямо под нами Ивлев. Шли в магазин возле кинотеатра. И тут самоиграющая пианино. В самом магазине было очень много вкусностей и всякой еды, но там было все очень дорогое, и мы ничего не купили. Смотрите, какая красота. Он такой большой. Это очень красиво, не описать словами. На второй день мы поехали в Петергоф. Мы отправляемся. Да, вот я же смотрю, выбираю. Красотища. Тут просто куча золота. Пришли покушать в столовочку. Оп-оп, что за люди? Кто тут ходит? Это здание называется павильон Эрмитаж. Раньше здесь был разводной мост. То есть там на втором этаже проводили всякие собрания, а внизу была прислуга. А теперь внимание! Не повторяйте это никогда, ведь вас может поймать охрана. Позже начался дождь, и я ничего не сняла.